Золотые руки у нашего Андрюхи Кабана делают профилактику моей машинки. Будет как новая. Еще лет 10 прослужит. Samsung уже вот лет, наверное, 10 ему. Может быть, меньше. Подтекала вода сладкая чуть-чуть. Вот здесь вот снизу. Немножечко. Меня это напрягало. Текла вот здесь. Вот Где здесь текла, Андрюх? разгерметизация была, вот здесь. Здесь просто они никогда прокладку не используют. С завода. И со временем начинает течь в Samsung и LG. Вот видите, даже следы ржавчины. Вот они. А потом все это на герметик надо разбирать, чистить на герметик. Все будет нормально.